Привет! Это четвертый день марафона «Самооценка 2. Общение без разговоров». Можешь уже сейчас начать простукивать по ключице и подписывайся на мой канал. Там внизу жми на колокольчик и подписывайся на вот эту рассылку этого марафона. Мы продолжаем. И сегодня мы будем прорабатывать получение любви от вот этого вот человека. Хоть внешне может показаться, что, например, с кем-то коммуникация на вот этом пятом уровне все никак не складывается, то на четвертом уровне, на уровне более грубом, скажем так, на уровне эмоционального обмена, все как раз-таки очень четенько, выверено складывается. Но вот эти вот разрывы и помехи, это проявление страха, то есть вот эти все разрывы в коммуникации – это просто страх. И страх может быть, что я боюсь получать вот такую хреновую любовь от кого-то, либо наоборот, я боюсь давать какую-то хреновую любовь. То есть в любом случае, когда мы очищаемся от вот этих всех стандартов любви и понимаем, что вот это вот ощущение, что любовь это контроль, любовь это злость, любовь это обиды, любовь это когда нас боятся потерять, любовь, когда в нас нуждаются, любовь, когда то, когда это, то есть то, что мы как бы наблюдали. Когда мы это вытряхиваем, мы позволяем себя любить, потому что чувствуем, что уже позволяем себя любить качественней. И себе позволяем больше испытывать хороших чувств, когда вытряхиваем из своего вот этого хорошего чувствования свои стандарты любви. И естественным образом тогда мы переходим с четвертого уровня на пятый, и начинается общение. И мы гениально, если раньше разрушали коммуникацию, то теперь гениально выстраиваем. Оказывается, не нужно ничего контролировать, не нужно задаваться какими-то мелкими вопросами, а как мне правильно, мне надо сначала посмотреть, потом сказать, мне надо сначала сказать, потом посмотреть, мне надо написать «Привет, как дела?» или «Как дела, привет?», а что если я сделал что-то неправильно, сказал что-то неправильно. Это все как бы поверхностный уровень. На самом деле мы гениально выстраиваем всю коммуникацию. Сегодня мы будем прорабатывать страх любви от кого-то. Наверняка есть кто-то, кто тебя любил злостью, обидами, контролем, страхом, нуждаемостью, чем еще, какими-то страданиями, что еще бывает. Самые разные штуки, из-за чего выработалось вот такое представление, что если я появляюсь рядом с кем-то, то он начнет впадать в транс и из этого транса фигачить какой-то негатив. Есть ли у тебя кто-то, представляется ли тебе кто-то? Если тебе кто-то представляется, то простукивай конкретно человека, можешь даже немного менять в раунде слова. Если же никто не представляется пока что, то просто продолжай простукивать вместе со мной. Положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Если рядом окажется этот человек, то как он будет тебя любить, как он будет проявлять к тебе себя? Он будет злиться, обижаться, бить, контролировать, предъявлять претензии, ревновать, бояться потерять, страдать, нуждаться, что еще, унижать. Что еще может быть? Как-то отворачиваться, может быть, как-то реагировать с каким-то пренебрежением. Это все какие-то проявления в адрес другого человека. То есть я не говорю любить как в неком конкретном романтическом смысле, да, а я обобщаю. Просто как бы эмоционально реагировать, давать какой-то эмоциональный поток в твой адрес. Что это за поток? И насколько ты боишься этого потока от 0 до 10?
10 это значит очень сильно боишься и отстраняешься от чего-то, потока эмоционального. 0 это значит, что ты полностью принимаешь и позволяешь себя любить. И простукиваю по ребру ладони. Хотя я испытываю страх получать любовь от кого-то. Я все равно глубоко и полностью люблю и принимаю себя. Хотя я испытываю страх получать любовь от кого-то. Я все равно глубоко и полностью люблю и ценю себя. Хотя испытываю страх получать любовь от кого-то. И похоже, когда я пришел в этот мир, или появился перед каким-то человеком, этот человек был или впал в какой-то транс. И на меня он или она реагировали осуждением. Может быть, чувством вины или пристыживанием. Может, это была грусть или печаль в мой адрес. Может, это был какой-то страх. Может, это была злость или обида. Может, это были унижения и подавления. Может, это была тревога. Может, мне просто казалось, что это в мой адрес. И на каком-то уровне я усвоил, что получать любовь – это получать вот эту вот энергию, какую-то негативную энергию. И похоже, мне страшно. Просто страшно получать такую любовь. И я гениально отстраняюсь из-за страха вот такой любви. И хотя я еще испытываю страх получать от кого-то любовь, я все равно глубоко и полностью люблю и прощаю и принимаю себя и всех этих людей и всех, кто с этим связан. Поначалу брови весь этот страх, весь этот страх. По глазам весь этот страх. Под носом которой есть причина. Подбородок помех в общении. Учиться страшно. Под рукой, что кто-то из транса будет со мной общаться. Макушка из транса ко мне обращаться. Начало брови из транса что-то делать по отношению ко мне. Глаза весь этот страх любви. По глазам, потому что долгое время под носом рядом со мной кто-то находился. Подбородок в постоянном трансе. Ключица может в трансе обиды.
Под рукой может в трансе злости. Макушка может в трансе каких-то обвинений. Начало брови может в трансе стыда. Глаза может в трансе чувствования своей вины. Глаза может в трансе тревоги и беспокойства. Под носом кто этот человек? Подбородок, что это были за трансы? Учиться, что это были за реакции? Под рукой, которые я жду как любовь. Макушкой уже страшно общаться. Начало брови. Я признаю и принимаю свой страх. Край глаза. И с благодарностью за заботу. Под глазом я сейчас его отпускаю. Под носом позволяю себе увидеть. Подбородок, что это были просто трансы. Учиться, и что это была любовь. Под рукой с намотанными на нее какими-то трансами. Макушка. И сейчас я позволяю этому человеку. Начало брови в моем представлении освободиться. Край глаза. Я привык представлять его таким. Под глазом. И представлять его таким ему не помогало. Под носом я просто к этому готовился. Подбородок, чтобы позаботиться о себе. Учиться сейчас я отпускаю эту заботу. Под рукой позволяя себе отпустить и эти ожидания. Макушка и отпуская все эти представления. Начало брови я позволяю этому человеку освободиться. Край глаза от всех этих трансов в его любви. Под глазом я отпускаю страх. Под носом, чтобы позволить ему любить меня лучше. Подбородок. Позволяю ему вытряхнуть из своего сердца. Учиться все эти ошибки любви. Под рукой все эти стандарты любви. Макушка, он учился любить. Начало брови. И я сейчас в трансе страха. Край глаза. Я отпускаю страх. Под глазом. Освобождаю себя. Под носом, чтобы чувствовать больше любви. Подбородок. Больше любви к себе. Учиться больше мне чистой любви. Под рукой больше мне настоящей любви. Макушка, больше мне заботящейся любви. Начало брови. Может, еще есть этот страх? Край глаза, что кто-то будет любить меня не очень. Под глазом я признаю этот страх. Под носом и отпускаю.
Подбородок отпускаю с каждой клетки своего существа. Ключицы отпускаю из своего сердца. Одной рукой по сердцу, другой дальше по точкам. Под рукой вытряхиваю. Макушка позволяет человеку любить меня все лучше и лучше. Начало брови. Я освобождаю этого человека. Край глаза. От любых моих страхов и ожиданий. Под глазом, что может он снова впадет в какой-то транс. Под носом я отпускаю любой страх из своего сердца. Подбородок. Отпускаю все эмоции. Ключица из этих воспоминаний. Под рукой я боялся. Макушкой продолжал вешать на него эти ожидания. Начало брови. Из большой любви к себе и к нему. Край глаза. Я освобождаю себя и его. Под глазом. От любых этих ожиданий. Под носом. От любых этих стандартов. Подбородок. Больше мне и ему любви. Ключица. Больше мне и ему принятия. Под рукой. Больше мне и ему исцеления. По макушке. Больше нам знаний про настоящую любовь. Начало брови. Больше нам исцеления. Крыло. Больше нам принятия и позволения. Под глазом. Больше нам очищения. Под носом. Больше нам чудес. Подбородок. Больше нам чудес исцеления. Ключица. Больше нам свободы. Под рукой. Больше нам взаимопонимания. По большому пальцу. Больше нам знаний про любовь. По указательному. Больше нам божественных знаний про любовь. По среднему. Больше нам чудес. По безымянному. Больше нам освобождения. По мизинцу. Больше нам позволения и любви. По ребру ладони. Больше нам гармонии в общении. Снова положи руки на грудь, сделай несколько глубоких вдохов-выдохов. Представь, что ты опять оказалась рядом с этим человеком, впадает ли он в транс? И, может быть, ты ощущаешь, что это ты при появлении этого человека впадаешь в такой транс, отрубаешься. Проверь, чтобы твои ощущения были просто радостными, легкими, и твое представление об этом человеке тоже было как о том, что он освободился. И это и будет исцелением вот здесь на уровне любви. Этот день 4, следующий будет 5 день, и дальше мы продолжим более глубоко прорабатывать эти стандарты любви, освобождать наше общение от любых вот этих трансов. И если ты еще не вписался в продолжение, в описании под этим видео
где ты можешь подписаться, собственно, и на саму рассылку вот этого 5-дневного марафона, но и также и принять участие, зарегистрироваться в платном продолжении. Стоит это очень мало, и когда закончатся эти 5 дней, я подниму цену, и поэтому лучше вписывайся сейчас, тем более, что все, кто проходит мои марафоны, у них есть прекрасная возможность проработать эту тему и просто легко, исходя уже из своих результатов, написать какую-то историю своих изменений и потом выложить ее где-то в соцсетях, ВКонтакте, в Фейсбуке, если хочешь, поставить партнерскую свою реферальную ссылку, и все люди, которые будут заходить, читать просто эту историю, заходить потом ко мне на сайт, они будут делаться рефералами этого человека, и если они что-то тоже купят, у меня одно сплошное сарафанное радио, если они что-то купят, то тебе будут приходить проценты, 50% я планирую поставить на продажу всех своих курсов. И таким образом, ты можешь заработать как минимум на все мои марафоны и купить их все, если ты только купила один, но прошел нормально, написал отзыв, и еще несколько человек через тебя купило, то ты можешь так пройти все марафоны, простукивать и зарабатывать на этом деньги. Поднимать бабло тоже с помощью таппинга. Пиши максимально подробный отчет в комментариях под этим видео о том, что у тебя меняется в процессе простукивания. Это помогает тебе осознавать свои какие-то моменты. И по результатам вот этого диалога с людьми, которые пишут, я делаю следующие видео, и в продолжении платном в марафоне там мы так всегда и выстраиваем работу, что мы общаемся, и исходя из этого общения я записываю раунды особенно актуальные для тебя. Итак, пиши отчет, как у тебя поменялось состояние, ушел ли у тебя страх, может вскрылись какие-то следующие твои трансы или какие-то трансы этого человека. Пиши в комментариях, подписывайся на канал. Увидимся завтра в следующем дне, который будет посвящен, наоборот, моей любви. Так как сегодня мы прорабатывали ожидания трансов, завтра мы проработаем свои трансы, качество моей любви будем прорабатывать. Спасибо, увидимся, до завтра.